Ну что, погнали на рыбалку. Всем привет, ребят! Едем на Рузу, на рыбалку. Наконец-то выбрались на зимнюю. Первый раз вообще за эту зиму. Вот. Собирались ехать вчетвером. Я, Миша, брат, Леша и Саша. Но экипаж катера «Беда» сказали, что мы не поедем, потому что проблемы со здоровьем. Ребята, вам привет! Вот. Поэтому едем я, Миша. Едем на Рузу, деревня Щербинки. Хотим попробовать половить рыбу. Не знаю, что будет, погода менялась. Вот, но вроде сейчас стабильно. По идее должна проклевываться плотва. Так что едем, смотрите. Буквально 300 метров, и мы на месте. И будем смотреть, где ловить. Через 200 метров держитесь. Даже 200. Дима пытается узнать, где рыба клюет. Ну, как обычно, наверное. Рыба клюет вчера и завтра. Сегодня ничего. Спрашивают там. Говорит, туда идти. Ну что, рыба есть, говорят? Говорят, есть рыба. Осталось ее найти. Как я и говорил. Люди есть. Клюет вчера и завтра. Сегодня будем искать. Люди искать есть. Будем. Здесь. Люди ловят. Люди всегда ловят. Вот людей сколько. Уже машин стоит. Ну да. Десятка два есть. Это значок? Наверное, многие. Ребят, мы приехали. Снарядились. Вон. Миша пошел, людей много, снег идет, люди сидят. Пойдем посмотрим, что получится. Смотрите, ребят. Решили глубину посмотреть, какая. Сейчас Мишаня пробурит. Люди есть. Свет горит. Пройдем дальше. Да, посмотрим, где у нас дров, что у нас тут. Прибор не работает. Берем пустынники. Возьмем рюкзаки.
6. Ну, пойдем дальше, пойдем. Значит, здесь у нас это. Столб. Хотим сесть на свал. Сейчас вот если тут поглубже будет, можно, соответственно, здесь и буриться, да? Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 с копейками. Здесь глубже, чем там. Ну что, еще попробовать чуть дальше забуриться? Чуть-чуть. А? Давай я попробую чуть в стороне, сейчас посмотрим. Нашли, в общем, 6,5 метров. Сейчас сделаем кормочку. Мотылек закормочный. Хороший такой, бодренький. Не дохлый. Сухари. Домашние сухари? Не, купленные. Сейчас первый прикорм. Наверное, хороший тоже меню. Ну чего еще? Ты же рассыпаешь. Набью. Все. Упаковывай. Еще темно пока. Ну, отлично. Успеем закормиться. Проработаем луночку. Свети будут добавлять сухарей. Хватит? Сейчас посмотрим. Запах такой. Сам бы ел. Погода, в принципе, шепчет. Но из-за команды беды Еще чуть-чуть дай. выпить не с кем. Да, кстати, ребята, хорош. Леша очень подвел. Сейчас бы уже Место осветили бы. место осветили, Сашу б за руль посадили. О, а ты, конечно, Мы, конечно, не призываем к употреблению, но это традиции есть традиции. все, прикормка готова. Сейчас будем кормить луночку, а потом посмотрим, как проклюнется. Кормим луночку. Сколько? 2, наверное, закинем, да? Да. Достаточно сильный ветер. Сразу обмерзает и лунка. Нам, в принципе, не страшно, если проклюнется, мы поставим палаточку. Как говорится, ветер нам нипочем. Открылась кормушечка пустая. Сейчас еще одну зарядим. И там закладываем, да, посмотрим, где получше будет. Вот, пока 2 места переработали. Вот вот нехитрое приспособление, классическая кормушка. Дедовская, можно сказать, конечно, в новом исполнении. Да, единственное, утяжелили на работе. Добавили грудик, чтобы быстрее пускалась. Здесь самое главное, чтобы она не открылась раньше дна. Тут небольшая сноровочка нужна. Хороший лёдик. В общем, будем кормиться дальше. Как что-то проклюнется. Ой, ветер. Ну и сейчас это тестировать будем. Спецприспособление. Конструкторское бюро Дима и Леша изготовили. Да. Сейчас попробуем, потянет ли шуруповерт это устройство. В общем, это Нет. такой бур для ленивых. Кто не хочет это согреваться и лунки бурить.
сколько? На сотку будет? 130. 130 борт, к нему такое приспособление. На него одевается шуруповерт и должен сверлить. Сейчас вот первый пробный запуск. Посмотрим. Да, сейчас Пойдет. нет. Ну, конечно же, классический бур на зимней рыбалке выручает. Никто не отменял. Как говорил папка, если замерз, сходи по бурелунке. Ну вот, приспособление готово. Поставь, наверное, больше на момент. О, на сверление. Так, сейчас. Ну, это поэтому. Там что-то не зафиксировал. Нет, подожди, Нет. это я открыл. Что-то я затупил. О. О. 2 секунды и лунка, в принципе, готова, да. Лайфхак для ленивых, действительно. Да, серьезное приспособление. Так, и вот здесь, да, тебе еще одно? Да, А, нет, правильно я не взял. так, не так, не так. О. 2 секунды, лунка готова. Лед где-то 15-20 сантиметров, даже может побольше. Леха, бурит. Это будет. Все нормально. Приспособление работает. Вот. Все четенько. Кому нужно это чертеж данной приблуды, пишите в комментариях. Все, убираем. Тепло. Ну что, в общем, мы расставились, нашли глубину где-то 6, чуть на 6,5 свальчик такой. Лунку одну закормили. Вот, палатку поставили. Ветер сильный. Людей прям, ребят, вообще, людей очень много. Люди приходят, приезжают. То есть погода, как говорится, рыбакам все равно. Особенно много людей ближе к проводам. Вот. Там прям, я даже не знаю, почему столько много людей. Вот. Ну, люди ходят, расставляют щуковки, жерлицы, стоят палатки. То есть будем пробовать ловить. Одну лунку закормили, 3 еще просверлили. Вот. Что сказать еще? Шуруповерт как сверлит. Сверлит вообще класс. Прям реально. Лед больше чуть-чуть 20, наверное, сантиметров, может 25 под 30. И прям вообще мгновенно уходит. То есть очень легко. Для ленивых, если очень много надо сверлить лунок, прям вообще классно. Так что давайте, смотрите, ребят, пойдем ловить дальше. Ну что, ребят, мы расположились. Сели, повторюсь, 6,5 метров. Поставили палатку. Начался снег. Вот. Получилось у нас как-то так. Расставились, закормились, расставились. Табунирование все. Мишины лунки. Миша сидит, ждет. Вот, ждем поклевку. Так что, как что будет, сразу будем показывать. Наша была поклевочка на удочку.
Надо сейчас, наверное, прикормки намешать еще, Ага. подкинуть. Была поклевочка. Сошоль? Сошоль. Сошоль. А все почему? Не Потому что не осветили надо место. слабину удавать. Потому что не осветили место. А все из-за бригады одной. Которую не будем называть. Да. Вам привет, ребята. Есть? Ефим запутал 2, по-моему. Да? Да. Окунь. Кошлатый. Запутал? Да. Стой. Помочь? Сейчас. О, горбатый. Горбатый, падла. Запутал удочку. Так. Вот такая погода сейчас. Лодочки стоят. Снег, метель. Метель, это буран. Даже буран там вдали вообще. По проводам вообще ничего. Ну что, они что-то. И вторую, да, зацепил? Кошлаты, наверное, тоже. Ага. Окуняра. А нет, значит не зацепил. Не, может он чуть-чуть дотронулся, может, до лески. Кивок всемогущий. Батя Ну, знает толк. Да? Ну, Батя, привет, тебе будешь смотреть. кивочек. Ну что, поймали 3 рыбешки. Пока что. Думаю, может, что еще будет. Надо теперь перекусить. Всем приятного аппетита. Что-то там. О, плотва. Ой, это мирно, ой, это я понимаю. О, Красотка. родимая. Долго я тебя ждал, малыш. О, Мирно. да, хорошая. Пахнет? Руки рыбой. Запах чудесный. Что-то тихо пока. Чем сейчас проснется. Ну, в общем, мы день отловились с братом вдвоем. Народ тоже разъезжается. Мишаня откапывает палатку. Ветер очень сильный, и народу стало реально меньше. Вот. Итог нашей рыбалки. Вот. 2 плотвы, 2 окуня. Вот. Ветер невыносимый. Ветер прям сильный. Вот. У нас вот палатку замело растяжки, просто их не видно. Поэтому сейчас собираемся и поедем домой. Думаю, через пару неделек мы приедем уже с ночевкой, с большими палатками, с теплообменником. Вот, и будем ловить. Так что всем спасибо за просмотр, ребят. Пока.
придется. Вот, идем, пошли в сторону машины. Мишаня чешет. Люди тоже уходят. Разъезжаются. Пришли на стоянку. Вон машина. Еще сколько. Очень много машин. Ребят, на подъезде к дому отвез брата. Что хотелось сказать? Кратенький отчет по рыбалке. Сегодня было очень много людей. Там были мы на русском водохранилище, деревня Щербинки. Вот. С утра приехало очень большое количество людей. Сегодня суббота. И мы когда приехали, очень людей много были уже там на льду, ночевали с ночевкой. Была перемена погоды. То есть в четверг было минус 20, потом на плюс. И сегодня должна была быть стабильная погода, ну, минус 6 и небольшой снежок, как раз что для плотвы. Вот. Но сегодня было минус 2, очень большой ветер. И люди, которые с утра приехали, многие люди в обед уже собрали свои вещи и уехали по домам. Ну, мы остались до вечера, потому что думали, что хоть что-то проклюнется, потому что в обед вышло солнце, прям ветра вообще не было, и прям была очень хорошая погода. Но почему-то получилось так, что полчаса побыло солнце, опять начался ветер, снег, и, естественно, начало давить на мороз. Поэтому вот, давление поменялось, клёва, естественно, не было. Но в чем прикол? То, что клёв-то на самом деле был, но он был какой-то непонятный. То есть зимой обычно, ну вот сколько я ловил, поплавок поднимает вверх всегда. Этот раз она клевала как на летнюю удочку, то есть поплавок под водой, и его дюбало вниз. Я такого еще зимой как бы не видел, не знаю почему так. И причем, повторюсь же, клев был, потому что с 10:30 где-то и до 2 часов меняешь мотыля, ставишь 3 штучки на крючок, закидываешь 5 раз, дергает, отпускает. Проходит 10-15 минут, 5 раз дергает, отпускает. И я такого, честно, не видел. Клев, это я даже не понимаю, что это за рыба была. Поэтому вот мы всего поймали 2 плотвицы и 2 окуня. Вот. Причем 3 раза я где-то не вытащил рыбу, поплавок потащило вниз, я как бы подсек, я чувствовал рыбу, что она идет, причем она тяжелая такая была, и он ее как будто выплевывал. Не понимаю, почему так. Крючки новые, как бы мотыль свежий. И вот самое, что еще было сегодня, то есть стоит, грубо говоря, удочка 15-20 минут, подюбала несколько раз, отпускает, все, тишина. Меняешь мотыля, только отпускаешь, начинает опять дергать. Непонятно. Либо что от мотыля кровь вот идет, рыба чувствует запах. То есть подкармливали мы сухарями с мотылем, с грязным. Ну, эффекта сегодня не было. Но единственное, что эффект был 4 штучки. Вот, это мы поймали за день с братом больше, чем мы с Лешей, когда ездили в том году на 2 ночи. Ну, отдохнули, подышали воздухом. Вот. Испробовали опять же шуруповерт с буром. На работе ребята сделали приспособление, переходник. И вот хотел попробовать, потянет мой шуруповерт или нет. Все тянет отлично, то есть классно. Если будете смотреть видео и вам понравится такое приспособление, такой переходник под именно такой бур, пишите в личку, что-нибудь придумаем.
Поэтому, ребят, всем спасибо за просмотры, что смотрите. Подписывайтесь, ставьте лайки, мне будет очень приятно. Вот. Всем пока.